Он предсказал нападение России на Украину и предостерег власти РФ, что Украину им просто так не завоевать. Самая большая ошибка – это пренебречь украинцами, посчитать украинцев слабыми, обидеть украинцев. Никогда не обижайте украинцев. Украинцы никогда не бывают так слабы, как вам кажется. Не дай Бог всемогущий Аллах изгнать украинцев или отобрать что-то у украинцев. Украинцы всегда возвращаются. Украинцы вернутся и вернут свою. Но когда украинцы возвращаются, они не умеют рассчитывать свою силу и применять ее пропорционально. Они уничтожают все на своем пути. Не обижайте украинцев. Иначе, когда украинцы вернутся на землю, где похоронены их предки, то живущие на этой земле будут завидовать мертвым. Шахар Дудаев из книги «Атака ичкирийского волка» Очерки политической истории Украины. Обыкновенный русизм, страшный фашизм, нацизм, расизм, всех человеческо-ненавистских идеологий. Такова Россия, империя зла. Империя зла как была, есть и остается.